Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор и ведущая этого канала и ведический астролог. И сегодня у нас с вами прогноз на март 2026 года для Овнов. Мои дорогие друзья, если вы смотрите прогнозы на этом канале в первый раз, то, пожалуйста, обратите внимание на то, что я ведический астролог, и все прогнозы здесь публикую по ведической астрологии, а не по месяцу рождения. И для того, чтобы вы могли смотреть правильный прогноз и чтобы он у вас работал, я вам рекомендую построить свой гороскоп в физическом стиле и узнать свой восходящий знак. Как это сделать, я рассказывала в видеоинструкции, ссылка на которую у вас сейчас появится в правом верхнем углу, и ссылка будет также в описании, в комментариях к этому видео. И в описании, в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно записаться на обучение ведической астрологии, либо на составление личного гороскопа. И теперь давайте говорить о том, что же ожидает Овнов, восходящих, лунных, солнечных в марте 2026 года. Но прежде чем я начну говорить о том, что ожидает Овнов, хочу напомнить, чтобы вы не забывали ставить лайки, комментировать, потому что это очень помогает продвижению видео. И теперь, Овны, вы входите в март со скоплением планет в вашем 11 доме гороскопа. Я напомню, что у нас вот несколько месяцев подряд планеты ходили друг за дружкой, просто цепочкой. Солнце, Марс, Венера, Меркурий перемещались. И вот к началу марта у вас скопление планет в 11 доме, в доме наград, достижений, друзей, сообщества. Такое активное, возможно, общение, активное вовлечение в какие-то общественные дела. И постепенно энергия у нас начинает переходить в другое русло. 1 марта у нас Венера первая покинет вот этот вот кружочек, вот эту тусовку планет. Венера перейдет в ваш 12 дом гороскопа и будет там до 26 марта. Не на весь месяц, но практически до конца месяца Венера будет находиться в 12 доме гороскопа. Это период каких-то разлук, расставаний в личной жизни, период выхода из каких-то команд, коллективов, групп людей, может быть даже переход из отдела в отдел, либо временно покинуть какую-то вот такую команду, выход из бизнес-партнерства, либо еще может быть вариант, что если вы работаете с клиентами, ищете клиентов, ищете партнеров, то вы можете их искать в другом городе, в другой стране, куда-то выезжать. Можете совместно с партнерами тоже куда-то выезжать. В общем, это такие поездки, связанные с партнерством, по вопросам партнерства и так далее. Есть тенденция еще по этой Венере на вывод денег, на то, что вы можете деньги вывозить куда-то или выводить куда-то за границу, в другой город, в другую страну, может быть, что-то из другой страны заказывать. Есть хорошие обещания по этой Венере, если вы хотите, допустим, практиковать иностранный язык, то это хороший транзит и для практики иностранного языка. У вас будет, может быть, вдохновение, будут возможности для того, чтобы это делать. В работе этот период может принести период творчества, такого фотосессии, видеосъемок, каких-то примерах, украшательства. Кроме этого, если мы говорим про то, о чем еще нам может говорить Венера, сама она по себе представляет транспорт, украшения, одежду, и может быть нужно куда-то это передавать, вывозить, может быть посещать закрытые организации по вопросам там здоровья, например, красоты. Что еще интересно, что все планеты, которые будут переходить у нас в 12 дом гороскопа, они будут встречаться там с Сатурном. И Сатурн может создавать какой-то вот в начале транзита, потому что Сатурн примерно в начале, не в самом, конечно, начале, но как-то, можно сказать, он в начале знака находится, и Сатурн может создавать какое-то сопротивление, либо какое-то трение по этой планете. Например, когда Венера будет заходить в 12 дом гороскопа, допустим, где-то, может быть, через неделю после ее вхождения в 12 дом гороскопа, вы можете почувствовать, например, в личной жизни какое-то сопротивление, какие-то разговоры о статусе в личной жизни, либо какие-то разговоры о статусе команды, либо о статусе партнерства, либо какое-то сопротивление по поводу того статуса, который существует в отношениях в партнерских, в личных, в бизнес-партнерстве и так далее. 3 марта состоится лунное затмение, второе затмение этого года, солнечное у нас 17 февраля, лунное затмение 3 марта. И это уже у нас будет окончание весеннего коридора затмений.
3 марта лунное затмение будет в вашем 5-м доме гороскопа, в доме детей, творчества, подарков, влюбленностей, различных мероприятий, праздников, обучения. И затмение в 5-м доме гороскопа дает старт чему-то по 5-му дому гороскопа. Это может быть начало обучения, это может быть зачатие, рождение ребенка, это может быть появление питомца, это может быть создание проекта, это может быть начало какого-то проекта и начало какого-то романа, влюбленности и так далее. Но про затмение, как всегда, я буду записывать отдельное видео для того, чтобы разобраться, на кого оно сильно повлияет, на кого не сильно повлияет, и какое оно конкретно будет в этот раз затмение, какие будет давать результаты. Но у вас очень творческое, скорее всего, это будет затмение, и период очень творческий, потому что еще Венера в 12-м доме, доме творчества, и затмение в 5-м доме гороскопа. У вас как будто бы такой период немножко дать волю своей фантазии. С 14 марта по 14 апреля по 12 дому гороскопа пойдет Солнце, и Солнце прояснит какие-то вопросы, связанные с дальними поездками, с закрытыми организациями, но также Солнце в вашем конкретном гороскопе указывает на то, что вы можете поехать куда-то по вопросам детей, по вопросам обучения, либо ездить на какие-то мероприятия за границу, в другой город, в другую страну, какие-то творческие мероприятия, например, на посещение концерта, либо для того, чтобы поехать куда-то выступить, а может быть вы вместе с каким-то коллективом поедете тоже на какую-то выставку, на какой-то концерт, то есть именно выступать, либо, может быть, принимать участие в чем-то таком грандиозном. То есть у вас очень-очень все транзиты на какое-то творчество. Но также могут ваши дети выезжать куда-то на какие-то соревнования или на какие-то выступления. Либо вы можете отправлять продукты своего творчества тоже на какие-то соревнования куда-то. У кого-то из овнов могут быть виртуальные романы, романы с человеком из другой страны или другого города. И 19 марта будет в этом же 12 доме гороскопа новолуние. Новолуние как раз и говорит о том, что здесь будет что-то новое в 12 доме гороскопа, старт чему-то новому, новая поездка, какое-то перемещение, дальнее, может быть, поездка или переезд, посещение закрытой организации, либо, может быть, тоже что-то творческое. И новолуние в 12 доме гороскопа может давать еще и перемены в работе, тоже в том числе, поэтому такие варианты не исключены даже в целом, когда вот транзиты идут по 12 дому гороскопа, они все у нас будут влиять на 6-й дом, на дом труда, рутины, ежедневной нашей деятельности, и каким-то образом могут менять распорядок жизненный наш на этот месяц, ну, может быть, даже на долгосрочной основе. 20 марта выходит из ретроградного движения Меркурий в вашем 11 доме гороскопа. Меркурий таким образом дает возможность завершить какие-то дела, либо наконец-то разобраться, наконец-то вернуться к тому, что было начато и что затормозилось, может быть, или что застопорилось. И это дела, связанные с оформлением, переоформлением счетов, карточек, с оформлением, переоформлением каких-то документов, именно связанных с дружбой, может быть, с сообществом, то есть, например, доверенность на друга какую-то, или же с предпринимательством тоже. Помимо этого, переоценка планов именно, планов по работе, планов по кредитам, планов по лечению. То есть может быть пересмотр ставок по кредиту или пересмотр, в принципе, вашего кредита, который вы подавали, например, ждали ответа, и там запросы какие-то долго, все это рассматривалось. Вот это вот все. Кредиты, работа, лечение, спорт, спорные судебные вопросы. Вот такие вопросы, по ним планы, какие-то прогнозы по этим вопросам, они могут наконец-то получить ясность в вашей жизни. То есть вы можете получить какой-то ответ, какую-то ясность, какое-то понимание, либо процессы могут начать приближаться к концу, те, которые вот застопорились. И 26 марта Венера зайдет в ваш 1-й дом гороскопа, там уже она будет до 19 апреля. Тоже, кстати, совсем недолго, такой хороший транзит на самом деле.
нацелен на то, что будет желание себя преображать, наводить какую-то красоту. Венера — это планета любви, творчества, красоты, привлекательности. И когда она идет по первому дому гороскопа, хочется себя как-то преобразить, хочется поменять гардероб, хочется сменить имидж, прическу, хочется в целом что-то в себе увидеть и что-то в себе в лучшую сторону изменить. И есть тенденция на то, что вы будете вкладывать деньги в свою внешность, в свое тело, в свое здоровье. Может быть, кого-то привлекать, может быть, родители будут каким-то образом вам помогать. Также есть указания на то, что могут к вам знакомиться, подходить, допустим, либо пытаться с вами как-то познакомиться. То есть у некоторых овнов это период может быть такой, у одиноких овнов период познакомиться с кем-то, начать отношения, период романтики, влюбленности, флирта. Кто-то может вам вот настойчиво даже, потому что Венера в Овне в первом доме, как управитель седьмого дома партнерства и личной жизни. Поэтому это может быть какое-то настойчивое предложение, настойчивое такое желание кого-то с вами провести время, может быть, сходить куда-то. Но, в общем-то, Венера в первом доме гороскопа — это период не только расцвета нашего желания любить, творить и привлекать внимание. Вы как будто бы начинаете такие флюиды распространять, что другие люди начинают это чувствовать и тоже хотят с вами познакомиться и с вами пообщаться. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на март 2026 года для овнов. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев, обратной связи. И если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока.